Ну погнали, ребята, погнали, посмотрим, ну погнали. Вон, первая, подождите, первая песня «Бомж» у них в альбоме. Первая песня «Бомж». Когда в тебя влюбился бомж, плевать на фитнес и на ЗОЖ. Неважно, снег там или Бля, у них тоже здесь дождь, из пластилина, кстати, смотрите. уже пьешь с ним Это третий их губой? ёж. Коктейль ёрш, его авторская Про Аню? Ты чё? штука. Хоть беги и сама патентуй. Вместо льда он добавил 2 окурка. Вместо сиропа он макнул свою крепкое пойло. Она тут так на Дору похожа. Нет такого? Пиздец как-то. Сразу бьет по шарам. Нет закуски, но можно занюхать мой вай. Ею пахнет его борода. Когда в тебя влюбился бомж, плевать на фитнес и на ЗОЖ. Прикольно. Неважно, снег там или дождь, Как мне нравится прям. уже пьешь с ним Купец что-то не поняла. третий ёж. Когда в тебя влюбился бомж, он так на хипстера похож. Милее всех синюшных рож. Да это мой бомж. Не знаю, найду, где ночлег, но спасибо той миленькой девочке. Я зову ее ласково мелочь. Ведь она всегда Тут чё, типа, пятерка это бомж? делится мелочью. Под мелочкой говорю лишнего, ты не спутаешь, мамбре. Найду твоего бывшего, это я, ты из будущего. Слушай русский рэп, мой дом это жбан, и я твой дружбан. Только не мешай мне. Бля, классный такой вайп. Даже летний какой-то, что ли. В толпе гаража, бомжа тебе жаль. Глаза гаражами на Много мне так нравится лирик видео, вот эта вот анимация. кринжа. Когда в Охуенно вообще. тебя влюбился бомж, Я живу в центре. плевать на фитнес и на Не, ну ЗОЖ. ты поправилась, конечно. Неважно, снег там или дождь, ты уже пьешь с ним третий Ну, ёж. получается, 9-й. Когда в тебя влюбился бомж, он так на Нет, это Кирилл. хипстера похож. Это песня только Кирилла и Софи Сафар. Я только с барбершопом. Милее всех синюшных Да, на Бигражный босс не Ходи похож. за мной. Но он же им управлять учится, это же пизда набор. Прикольно, мне очень нравится припев, а куплет, ну я не знаю, вот просто такое ощущение, что, знаете, они много сленга, типа, юзают, и из-за этого как-то... Это не воспринимается как песня, когда сленг запихивают. Я не знаю, это, если что, ну, не, пиздато получилось, просто мысли свои озвучиваю. Я даже, может, добавлю, скорее всего. Вот. Я уже альбом лайкнула поддержать. Кстати. Так, что следующее у них? У Ларька песня. Да, у Ларька это их вдвоем чистотура. Ой, почему плейлист? У Ларька вот сейчас дропнулся только-только. Это чистотура. Бля, ну как пиздато, вот кто им эти миниатюрки делал? Это так мило. Ты меня встретил у ларька, дождик моросил. Играла песня Игорька, держаться нету больше сил. А я такая вся майха, как в песне Black Eyed Peas. И я поспорил на лоха, что станешь ты моей мисс. Кап-кап. Ну это прям вот по биту, это прям, ну, поп. Прям вот такая вот попса. На массовую аудиторию. Я помню, дождик моросил. Спасибо за рейд, ребят. Если вы позволите, я сейчас скипну уведомления. Мы просто слушаем песенку. Спасибо огромное за рейд, ребята. Подписывайтесь на них. Держаться нету больше сил. ЛПшка? Где? А, нихуя себе. Смотрите, да, мужья на час. Монстр валяется. ЛПшка, где мама?
делали, рассказывайте, ребят. Блин, похоже немножко на вайб, знаете. Ну, это типа ретро же, это синтвейв, вот такая вот музыка, синт-поп, видимо. Короче, скажите мне, я скажу. На Dead Blonde. Вот, на Dead Blonde похоже прям. Ты предложил мне закурить дым сигарет с ментолом. Слышишь, номер набери, вот тебе моя Спереди? Да, вот альбом «1000 жизней». А мне кажется, это их альбомы, нет? Моторола. Долбоёб. Что, блядь, правда? Правда. Что завтра наберешь Тут там афиша тоже какая-то. и без вести пропал. Заткнулся тот же дождь и капли на щеках. Кап-кап, кап-кап-кап-кап-кап-кап. Я помню, я как дождик тоже моросил. My home, my home, my home, my home. Очень классное видео. Сука, держаться нету больше сил. Блин, я весь трек прослушала, потому что я на ларек смотрю, сука. Тонко мерзну у ларька. Жду продавчиху под дождем. Вдруг снова слышу Игорь. Но мне, если честно, как-то не особо зашло, как будто не мое. Ну, теперь песню подождем. Ты подарил мне А, я вот про эту. Согрел в объятиях поцелуй. Про розовенькую вот эту афишу. Меня закроют, завтра суд. Скажи, ты будешь моей ждулей? Да-да, да-да-да-да-да-да. А, Бждуля, И я блядь. вернусь, только дождись. Да-да, Это песня про то, как... да-да. Что, блядь? Ведь я живу с 2 детьми. Ха-ха, ёб твою мать. Ебать, я бы сейчас текст посоздала, прям что-то стало грустно. Это песня про Ждулю. Девчонка, которая из армии села ждет, видимо, да? С детьми. У ларька. Бля, пиздато. Прикольно. Чел, короче, ларек обнес. Да, жестко. Так, теперь последний трек. Давайте. Скрипит. Baby, what you want? Мне этот ответ понятен, а ты ничего. Пахнет смесью сигарет и мяты. Блять. Это этот. Ну, это госпожа Эвель. Ну, похоже, у нее там такие же звуки просто в бите, такой же бит. Я Похоже, белый похоже. рыбин, мой лебедь. Ты недоступна, как звезда в небе. Я недоступен для абонента. Домашнему я И я просто слышу эти звуки, у меня постоянно вот это вот пёсик, гав-гав-гав, вот эта хуйня. опять скрипит мебель. Скрипит, скрипит, скрипит. Если это ужасно. Скрипит, скрипит, скрипит. Будь Блин, мне кажется, ласкова. просто много таких похожих битов. Скрипит, скрипит, скрипит. Не надо спешки. Скрипит, скрипит, скрипит. Я не Жизнь помню воздержка. трек. Будь моя сука. В спальне на кухне. А что тут лежит? Вот это что за коробки? Это что? Будь моя сука. Не парься за блюдом. Носки так пиздато сделаны. Вот это что, из чего они вообще сделаны? Они еще лежат, типа, друг на друге, охуеть, смотрите. А нет. Девушка из моих грез. Твой вид приводит в восторг. Я жду хозяйку, как пес, высунув язык, виляю хвостом. Baby, what you want? Мне этот ответ понятен, а ты Прикольно. ничего. Пахнет смесью сигарет и мяты. Вместе так клёво нам, даже не нужны слова. Кровать поломана, надеюсь, выдержит софа. Скрипит, скрипит, скрипит. Если это ужасно. Скрипит, скрипит, скрипит. Будь ласковой. Скрипит, скрипит, скрипит. Не надо спешки. Скрипит, скрипит, скрипит. Брызни водяшки. Будь моя Прикольно. сука. Вот это прям реально, я согласна, что В пиздатый спальне трек на самый. кухне.
лежит здесь? Вы объясните, что это за синие пакетики? Что это? Мне реально интересно, я не понимаю, что это. Это случайно не какая-нибудь Виагра там или что такое? Вот это гондон лежит, да? А это что? Что ты написал, Дрэк? Осуждаю, блин. Трек про Аню после концерта написали. Короче, хайп. Вот это прикольно, это хайп, реально. Жесткий. Ну, итог по альбому. Интересная идея, мне нравится. Тут же идея про то, что как раз-таки «Третий лишний» называется альбом, и у них все треки сделаны, типа, там 2 человека максимум. Вот. Там нет... Они не втроем делали. Их всего 3, они втроем участвуют в альбоме, но их вот всего 2 на каждой песне. 1 минус, тебя не позвали на 3-й трек озвучивать стоны. Ладно.